Машинку доставила компания Систиральный.ком. На такую машинку действует расширенная 5-летняя гарантия. Кёртинг сам бренд немецкий. Сборка этих машин в Италии. Не такая. Недавно начали ее привозить, эту машинку. В принципе, неплохая. По функционалу тоже неплохо. Сейчас немножко расскажу. Здесь загрузка порошка. Здесь ополаскиватель. Ой, порошок на предварительную стирку. Здесь ополаскиватель. Бак объемный. Сколько у нас? Килограмм 6 здесь. Да, 6 килограмм загрузка. Здесь такие необычные каплевидные формы бак. Петля здесь металлическая. Люк тоже разобранный, разборный. Здесь обычный нажимной такой механизм. В принципе, работает четко. Магнита нету. Так, здесь выбираем необходимый режим стирки. Режим указан по типу ткани. Это хлопок, интенсивная синтетика, быстрая. Моя программа, экономные джинсы. Цветные изделия на одной программе. Пуховики, деликатная спортивная одежда, шторы, шерсть, гипоаллергенные, полоскание, отжим. Дополнительно после установки программы можно отрегулировать. Здесь какая-то. Можно отрегулировать температуру, скорость отжима. Есть функция степень загрязнения. В принципе, неплохо. Ставим по типу ткани. По умолчанию машинка будет час 57, максимальный 2,17, средняя час 47, а минимальная степень загрязнения на час 42. Здесь дополнительные функции устанавливаются. Здесь предварительная стирка, дополнительное полоскание, интенсивная, остановка с водой, барабане, экономная. Каждую выбранную функцию необходимо подтверждать этой кнопкой. Вот это подтверждать, да. Это старт. Сейчас проверим ее работоспособность. Внизу есть фильтр для прочистки сливного насоса. Его надо как часто? Периодически, раз в квартал. А как он открывается? Ну, а потом покажу. Что-нибудь подделать надо. И вот, наверное, не открыл. А замочек? Это что там тоже закрыто? Да. Зелененькая горит. Это функция экономную стирку мы поставили дополнительно. Экономная стирка на всех работает программа? Честно не знаю, может быть нет. На быстрой может не работать. В основном все изменения идут на хлопки, синтетики, там побольше, на вот быстрой она уже почти не меняется. Ну и все остальные эти короткие программы, они мало подвержены изменению. Тут тоже обнаружил при монтаже, что на канализационный слив почему-то медленная водопроводная труба. Слив сделал через нее, но поставил уголок, затянул. Конечно, это есть неправильно, так как все-таки диаметр трубы очень тонкий. И если это слив, то должна быть сливная труба соответствующего диаметра, хотя бы минимум 32. Она будет гораздо, конечно, толще, чем та труба, которая для водопровода. Там полипропилен обычный. Все, в принципе, сегодня заказывать много, сейчас дальше пойду. Так, пропуск попал. Джем записывать не буду. В следующем адресе спешу тогда. Через паузу останавливается. Ручку положения 0 отключаем. Так, все. Модель это KWM 42D 1460. Кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал Систиральный.ком.